Всем привет, с вами Белый Волк, и сегодня я буду вам показывать мой загадочный свист. Ну, как вы видите под моим вот этим вот видео. И вот друзья мои говорят, что у меня свист какой-то странный. Потому что короче, вы меня поняли. Я свищу, и я языком двигаю, поэтому у меня и такой свист получается. Вот слушайте. Слушайте. Видите? Слышите? А если вот так громко? Видите? Вот видите? Вот видите? Классно, правда? Ну, не классно, не знаю, как вы скажете, но, пожалуйста, ставьте лайки. Всем удачи, подписывайтесь на канал. Пока! Как эта штука снимается? Блин.